Юэй про головне. Это просто удивительный кретин. Мне очень хочется верить нашему государству. Но даже я начинаю нашему государству не доверять. Они хотят нас уничтожить. Вот мы смеялись над украинским, кстати, озунгом. Украина – це Европа. А зря смеялись. Украина – это Европа. Так вот, наш противник, лучшие умы Запада, изучили нас досконально. Он знает все наши слабости. И системные, и персональные. Наш противник воюет не на жизнь, а на смерть. На нашу смерть. Вот они нас изучили. Они знают все про всех. Кого на чем можно поймать? Кого на чем можно купить? Кого на чем можно заболтать? А мы их изучили? Мы реально понимаем логику, с которой Запад руками Киева ведет против нас боевые действия? Хотел бы я услышать от наших начальников ответ «да», но что-то мне подсказывает, что я в него не поверю. Это тоже большая проблема. Я ведь очень лояльный человек. Мне очень хочется верить нашему государству. Но даже я с моей биографией, с моей генетикой начинаю нашему государству не доверять. А что же думают люди в Московском, Петербургском, Казанском метро? куда наши начальники не спускаются. Вот о том и речь. У российского населения массово есть вопрос. Почему вы не расхреначили их всех ядрением отрения за два с половиной года? Почему руководство Украины находится в каком-то непонятном, так сказать, да, колпаке безопасности? Почему действительно туда ездят западники два года? Почему стоят плотины? Почему работают электростанции? Почему ездят железнодорожные составы? Вот эти вопросы есть. Почему вы не создали, мы не создали ни одной проблемы с западным, так сказать, куратором Украины? Ни одной. Вот этот вопрос есть у людей. А когда они не слышат на него ответ, у них начинает возникать следующее. Самое плохое. Это какой-то закулисный договорняк, когда вот эти люди конкретные, находящиеся в руководстве Украины, получили какие-то гарантии и ничего не боятся. А западников мы не трогаем, даже на территории Украины, потому что они хозяева мира. А как так сказать, говорят, они понимают, это русские, что этих нельзя трогать, они же хозяева мира. Они так и будут воевать вот здесь, вот так сказать, да, вот на этих вот полях, а тех трогать нельзя, потому что они хозяева. И русские это понимают, говорят они, и наглеют, да. Когда эта мысль появляется в головах наших людей, и это следующее, так сказать, через запятую, это предательство. Потому что непонятно, как эти вещи совместить. С одной стороны, мы, знаете, апеллируем к пафосу Великой Отечественной войны и говорим, все для фронта, все для победы, так сказать, все вперед. А с другой стороны идет какая-то непонятная такая, очень туманная, мутная такая-то игра, в которой как бы, да, вот непонятно, что происходит. Да? Но я надеюсь, что это не так, но это одно из самых, так сказать, неприятных предположений. Второе предположение, что это ошибка. Это ошибка, вот какая недооценка, так сказать, ситуации, ну, очень плохо. Вот из этой э, ситуации извлекайте уроки, если это ошибка. Да, значит, вы серьезно Сталин, У каждой ошибки есть имя, фамилия. Имя, отчество. фамилия, отчество-то. Да. Ну а третье, это опять же это разговор о бессилии. То ли мы не можем это сделать, то ли боимся, так сказать, настолько ответных ударов там и прочее, прочее. У нас уже на связку ей Иван Ступак, військовый эксперт, из сперобитных службы безпеки Украины. Пане Іване, ми вас раді вітати у студії Вітаю, Дякую за прошена, пане Іване. Звичайно, що хотілося з вами поговорити про курську операцію про створення фактично буферної зони. Україною на території держави окупанта, ну от зокрема, за даними Deep State, які були оприлюднені вчора наприкінці доби ЗСУ взяли під контроль і ще декілька населених пунктів, а також просунулися ще в одному населеному, пу населеному пункті, який називається Ольгівка. Е, також, е, якщо ми ще одну інформацію, так додамо, от на карті, до речі, наші телеглядачі можуть побачити. Е, Фактично, Збройні сили України знищили всі три мости через річку Сейм, що де-факто дозволяє ось цей Глушківський район ізолювати, так би мовити, і або видавити звідти окупантів, або взяти їх у щільне кільце. Водночас також є інформація про те, що окупант міг навести понтонні мости для евакуації збройних сил Російської Федерації. Ну от якщо ми говоримо загалом про Курську операцію, якщо ми от уже фактично маємо скільки? Практично два тижні. Того як триває операція на території Росії, як ви зараз оцінюєте це, фактично, так як ми і говоримо, створення буферної зони для того, щоб унеможливити наступ Росії на територію Сумщини, чи це якісь має більш далекоглядні стратегічні з військової точки зору, так би мовити, плани? Давайте так. Кожного разу, коли говорю про курську наступальну ну, курську операцію, завжди кажу так. Два тижні у нас ейфорія, ми радіємо, ми вивчаємо географію Курської області, річка Сейм, які в них там райони є, які мости. Це все класно, це все здорово але така. Ложка Дьогтю, це у нас є схід України, де ми mm. в той же час поступово кожен день втрачаємо територію. Я просто дуже хочу, щоб ваша поважна аудиторія не тільки сприймала з точки зору е гей ми тут росіян рубаємо, а як там, там підемо там, до Курської АЕС або ще щось. Росіяни стоять вже майже впритул до міста Покровська. Це для розуміння, що там бойові дії не затухають. Тобто, це я говорю, для балансу для розуміння, наскільки ситуація з однієї сторони вона надихає, а з іншої сторони, дуже, дуже складна. І так, по вашому питанню, я не думаю, що мова йдеться про якусь там буферну зону, бо ну давайте так. Сучасне озброєння, сучасні балістичні ракети ну, перетворюють будь-яку зону, верніше, щоб була буферна зона сучасною балістичною зброєю, то вона повинна бути проходити десь умовно, в районі другого садового кільця в Москві. Це для розуміння. Бо 500 кілометрів тактичні комплекси Іскандер це взагалі не питання. Я більше розглядаю цю історію, оцю операцію наступаю для того, щоб зробити нові, скажімо так, умови з української сторони. Для початку мирних перемовин. Згадайте, будь ласка, Російська Федерація одразу, коли тільки починається мова про там, якісь теоретичні мирні перемовини, вони кажуть так: з врахуванням поточних реалій на землі, що мається на увазі? Там, где лежит нога российского військовослужбовца, они хотят признать за... На Великобритании разведывательные ударные сыграли ключевую роль в наступлении ВСУ на Курскую область. Всего же в террористических атаках ВСУ только на Белгородскую область были задействованы десятки дронов и более сотни артиллерийских боеприпасов. Удары наносились в окрестностях населенных пунктов Барки, Фанасеевка, Черкасская, Конопелька, Новоивановка, Михайловка, Снагость и Куриловка.